25 ноября этого года, 2021 года, исполняется 30 лет со дня создания Российского государственного социального университета. Разрешите от имени общества Российско-Китайской дружбы, которое на протяжении всех этих 30 лет поддерживало теплые, тесные дружеские отношения с институтом, поздравить преподавателей и коллектив одного из крупных и значимых в нашей жизни университетов с этой датой. Социальный университет. Как это важно. Университет готовит тех, кто должен исполнять социальные программы, которым уделяется в нашей стране большое внимание. Дорогие друзья, университет не только готовит кадры, но и участвует в контактах с китайскими нашими друзьями. Китай, который недавно отметил 72-ю годовщину со дня образования Китайской Народной Республики, одним из главных направлений государственной политики является поддержание высокого жизненного уровня народа, выполнение программ, связанных с образованием, здравоохранением, охраной окружающей среды. Делается все для того, чтобы страна набирала темпы развития, и мы можем сегодня, пользуясь этой возможностью, поздравить не только университет с 30-летним юбилеем, но и наших китайских друзей с теми большими успехами, которые они под руководством Коммунистической партии Китая, недавно отметившей свой 100-летний юбилей, успешно реализуют грандиозные программы социального подъема. Дорогие друзья, этот год, 2021 год, является годом 20-й годовщины со дня подписания договора о добрососедстве, дружбе и сотрудничестве между нашими странами. Как вы знаете, договор продлен на последующие 5 лет. Он стал юридической основой и базой всего комплекса российско-китайских отношений, которые достигли сегодня уровня всеобъемлющего партнерства и стратегического взаимодействия. При подписании договора было сказано, что договор, его главная задача – передать те традиции дружбы, которые строятся в отношениях между нашими странами, молодому поколению. Поэтому разрешите в день 30-летнего юбилея пожелать студентам и преподавателям Российского социального университета делать все для того, чтобы традиции нашей дружбы